команде «Финис» лучшим игроком признан Иван Крапунков. Отличную встречу он сегодня. Вань, как игра? Понравилось. Понравилось? А что понравилось-то в игре? Все. Ты давно вообще вратарем? Сколько? Сначала нападающим было, потом А почему решил во вратари пойти? хотел. В школу ходишь? Хожу. Какой класс? Второй. Ну и как там дела в школе? Отлично. Одни пятерки Четвертый. и четверки. Кем хочешь стать? Знаменитым вратарем. В сборной нашей будешь играть? Правильно. Вань, мы тебя поздравляем, желаем тебе успехов в хоккее, в учебе. Тренируйся и обязательно станешь крутым и знаменитым вратарем.